Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, подписчики! Здравствуйте, новые зрители канала! Всем большой огромный привет! Сегодня прекрасная погода, суббота, 24 года, 27 июля. Приехали на реку Ветлугу порыбачить, отдохнуть. Сзади меня Иван удочку собрал. У меня фидерок стоит. Приехали мы где-то часов 7, пока прибрались, собрались и закинули удочки. Вот по обыкновению поставил фидерный монтаж патерностер без кормушки на обычный грузик, нащупал точку и с наживкой бросил для нахождения активной рыбы. Сидим уже полчасика где-то, и поклевок нету, пока не было. Хотя вот что-то тут дергается. Течение тоже не очень большое, хотя рыба около берега присутствует. Совсем неплохая сорога. Тут бы удочка поплавочная метров 6, было бы вообще замечательно. Но, к сожалению, ее не взяли. Ну что, давайте немножко о прикормке. Расскажу, что сегодня будем рыбачить. Иван приобрел пакет тутти-фрути. Замешаем. Также будет дунаевская кукуруза, карась. Смешаем тутти-фрути, и кукуруза у нас будет. Так, также самодельная прикормка. Литр сухари, мука, ну всего понемножку, короче. Течения особого нету, можно сказать, и нету. Но все равно добавлю немножко грунта сухого и для утяжеления, и для массы, для объема. Также есть каша, пшено сваренное, пшено, горох, перловка, немножко кукурузной крупы. В конце добавлена ваниль и корицы немножко добавил. Очень такой приятный аромат летний, для летней рыбалки. Также есть солод переработанный. Переработанный солод был высушен. Сухой он очень такой жесткий. И в прикормке он не размокает. В четверг вечером я его вот сдобрил водой и с меласой вместе перемешал. Он вот пару дней у меня постоял. Стал вот таким вот, разбух, мягким. И солодом таким. Меласа с солодом. Таким пивной аромат получился. Угу. Очень такой приятный. Не знаю, как это на рыбу повлияет, но должно как-то повлиять. Планирую кашу и солод кормушками порционно подавать. Ну и немножко добавлю из наживки червь, опарыш. Есть кукуруза еще, на нее попробуем, что получится. Вдоль берега, как я уже говорил, сорога неплохая плавает. Возможно, получится собрать на точке, ну и половить. Ну вот, такой у нас будет рыбный стол в этот раз. Сейчас замешаем и будем точечки закармливать. О, сразу пакет открыл. А, как вкусно, аромат. Цитрус. Не знаю, как кукуруза с тутти-фрути сыграет, но как-нибудь сыграет. Ну, на вкус не сладкая и не соленая. Бывает соленый, что прикормка.
Так, кукуруза, прикормка. Желтого цвета. Это красное, это желтое. Ну тут дно песочное. Не, это кукуруза больше сухарями пахнет. Кукурузой не пахнет это. Хотя кукуруза присутствует, как крупная фракция. Бисквитом очень сильно пахнет. Больше бы я это бисквитную назвал, чем кукурузная. Так, сухари самодельно. Ну и земли добавлю. Даже не просеянное, ничего. Просто как для массы. Меласа ванильная. Остатки почти все кончились. Сейчас все размешаем. Мы уже удочки как час забросили. Еще ни у Ивана, ни у меня ни одной поклевочки не было. Не знаю, может такой период уже еще, что уже такой сильно активной рыбы нету. Может рыбы нету там, куда мы бросили. Хотя при продергивании грузика что-то там такое интересное было. Так, ну почти уже лепится. Сошло. Вот все раз. А поклевка хорошая была, вообще замечательно. Но это уже радует. Активная рыба есть, клюет. И просто замечательно. Сейчас пересадим, забрасываем. Ну и ждем следующей поклевки. Продолжается у нас рыбалка. Иван там ловит на кормушечке с прикормкой. Прикормка получилась ароматная, это ванильный аромат такой. У меня вот была одна поклевка без кормушки на червя с опарышем. Решил еще раз бросить, подождать, будет поклевка, не будет, а пока нету. И поставлю еще крокодила. Крокодил, вот думаю, то ли с кормушки ставят, то ли без. Но, наверное, поставлю пока без кормушки. И на небольшую дистанцию его брошу, метров на 20-30. На крючок кукурузку посажу. Закуплю опарышем. Сейчас фидерок достану. Уже с прикормкой заброшу. А грузик и на крокодила поставлю. Иван, клюет у тебя. Ну, Ваня, ну лопух. У него клюет, он убег куда-то. Иди, клюет у тебя, что ходишь ты? Фидер. Где? Доставай, вот сейчас гремело.
Первая густерка. Идет. Ай. Че, Иван, первая рыбка? Обрубился? Ну вот, малорик. Да, то ли ветер, то ли поклевочка. Сейчас вот что у тебя было опять? Задел? А? Задел, что ли? Наверное, да. А у нас зожик тут пошел. Ничего не предвещало. И по прогнозам-то не было. Вот тут стала тучка над нами и поливает мало-мальски. То начнется, то кончится. Мелкий и не очень-то приятный. Хотя дождевик есть и тент есть. Но что-то так его не разложили. Сейчас, может, чуть поморосит, да закончится. Иван там рыбу собирает. Рыба за рыбой. Ну и чё, тянет? О, что-то есть. О, густерка хорошая. Давно, видит, сидит. Бринчала там. Поклевки есть, причем неплохие. Что делаю? Прикормка. Кладу солод переработанный. Кашу немножко. И в кормушку пробками забиваю. И опарыш. Червяк у меня кончился. Но на опарыш червяка лучше клевало. Будем на пучок опарыша. Очень много мелкой рыбы. Наживку теребит все время. Поклевки есть, а сечется, а на крючок не сечется. Более крупная хорошо засекается. Поэтому наживки такие объемные, чтобы отсечь мелочь. И этот сейчас крокодил. Да, друзья, густерка. Лови. Крючок вот. А, густера небольшая. Вот такая. Время первый час. Поклевочки такие реденькие, но есть. Это уже радует. И Иван поймал, и Ян поймал. По пару штук мы взяли. Прикормочка работает. В основном поклевки на червя и опарыша бутерброды, так называемые. Погода очень изменчивая. То солнце выйдет, то дождь польет, то тучка нагрянет. Может, поэтому рыба и не совсем активная. Хотя и есть. А вот на той стороне сейчас гроза идет, похоже. Молния сверкнула, будь здоров. Но грома не слышно. Если сюда дождь придет, будет очень здорово. По прогнозам дождя не было.
И как бы не совсем подготовились, хотя есть чем укрыться. Но лучше бы, чтобы его здесь не было. Вот и гром пришел. Где-то в километрах 20, наверное, идет. Потому что молния сверкнула. И, наверное, секунд 20-25 прошло. После того, как гром грянул. Да, километров 20, наверное, отсюда. Вот, друзья, посмотрите, что у нас тут творится. С утра приехали, хорошая погода была, солнышко. А теперь сосны ходуном ходят. Вау, у нас ливень, ребята, посмотрите. Все-таки он начался. До последнего думал, что не будет. И в самую эту попали. О, беда. Ну, не совсем беда, но все равно. Тут у нас вещи, тут течет там все. Стульчики. Да. Что, друзья, вот такая погода у нас сегодня. Сейчас, вернее. Поднялся ветер. Затянуло тучами. Даже не знаю, охота посидеть, еще остаться, но и погода выгоняет нас с рыбалки. Один бы я еще порыбачил, но я сегодня не один. Со мной Иван. Еще заболеет, не заболеет. Промок тоже немного. Хоть и на машине там, дождь сильный, то в машине пересидели. Не знаю, что часочек может посидим и будем собираться. Рыба на точку периодически подходит, поэтому такая выжидательная тактика. С утра поставил 2 удочки, дальняя и ближняя дистанция. Но дальняя дистанция работала лучше, и поэтому одну из удочек убрал. И стал на одну. Такая тактика вполне приемлема. Там мелочи, что ли, много. Вот, потому что поклевочки есть. Вот, дергает на хвосты. Крупная так периодически подходит. Очередная рыбалка подошла к концу. Сегодня было и солнышко, и ветер, и дождик нас помочил. Но день прошел на редкость очень удачно и по рыбалке, и по настроению. Ну и вообще общее настроение такое хорошее. Рыба поймана, даже есть неплохая. Что удалось поймать сегодня? Ну, где-то с десяток неплохих густер, пару неплохих клещей. Ну, улов небольшой, но зато он есть. Свою рыбу мы сегодня поймали. А всем хочу пожелать ни хвоста, ни чешуи. До новых встреч. Всем пока.